давайте кинем в там скосы не включаются. А мы же Пять минут. Нас Минобороны не пропускают туда. Мы с Минобороны, а СБУ нас не пропускает. Мы же то же самое сидим. Ладно, речник от вот здесь. Нажали, Вот этот злой дядька в пулемете. Иди, иди, машины, кажется. Так, еще і Медведчук на еще і Нам. Медведчук. Да, Медведчук Луганска йде це. Он шов вже житель в Він он, он вообще у нас починається. Ви на пост потом будете. А якщо би ви попросили хлопцям, ми там у них кава закінчилась передати, ну що ви в машину сьогодні. Ну, приїдете. здесь, а, где, а есть старший кто да? или третий автобус Я старший. от колонны вытягивается. Второй. Скажи, 3056, здесь есть часть в автобусе? 3039. А откуда? С Донецка? Дебальцев. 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 Давайте показать, как мат матери ага. Это Дубальцево, это Луганцево. Это, Дубальцев. это Дубальцев, да? Внимание, выходим, по местам начинается движение. Свою дядю фотку с русским носком. Да не, нас уйдем в колонии не, не. А, они не могут вывернуть просто. Эй. Там мы еще так долго будем. Ну давайте, я уже просто. Как долго вы? 17 а вы? Это вы из Дебальцева, да? Да бог, что так получилось, что все живые, блядь. Все удачно получилось, как видите. Слава Богу. И были взяты. Да как мне? А где? а где это? А где же? А Добавь район, сторон поселок Октябрьский. Да. Кормили хорошо, относились тоже нормально. Было пару отморозков, что там получили пару таких обещаний. А где вы, вас, вы попали в плен? Рыбало. Рыбальцево восточная окраина поселок Октябрьский и сортировочная станция. Самая-самая восточная точка, выдвинутая на Астрию. 17 февраля. Копье. Копье и больше опорные путь. А как часть ваша называется? 40-й батальон. Да. Один... У нас привычка выгружать. Отдельный один... а посмотрел... от... батальон 17-й танковый. 17-й танковый. 17 танковый. Да. да. Спасибо. Как долго, Ох, да. а? как долго в плену были вы? Как долго в плену были? Четыре дня. Четыре. Четыре. А вы... Четыре Вы попали Ровно в плен в, в Дебальцево, так я понимаю? Да. да. Мы попали в окружение, пришлось. Да. Безвыходное положение. Тысячу против пятидесяти не Ну, по приказу еще. Не Мы не самовольные. Мы не самовольные. Мы не можем, а? Ну, а какая там Вперед ситуация была? Расскажите, вот вы там были. Да, что вы видели? Во время перемирия они вошли в деревню, которая рядом с нами При, перемирии, При перемирии. Влаги, Мы не имели права и стрелять и Они за ночь зашли в Более 30 не полу, не <coughs> Камазов туда стрелять. Стрелять. А, а нас всего было тридцать человек А вот российских солдат Видели вы, нет? Честно говоря, может они там и были в этой форме но Я не могу сказать, что ну, это Ну а потому здесь. как они э, вели вот э, Направляли артиллерию Как они вели вот этот бой ну, э, Работали профессионалы, честно как вы Объекты были для такого, ну, позиция пристрелили до такой степени, что ну, не лупили именно по позициям. Человек, бывший следствие, так не сумеется. Украинское смакуе. Слава да. Богу.